Ой, ребята. Всем привет, вы на канале Камикидзе, с вами я, Алиса. Сейчас я канал исправлю. Вот так вот. Ребята, сегодня реакция моего хомы, это простой влог. Сегодня реакция моего хомы на спиннер, пахнущий мелок и звонок будильника. Сейчас принесу его. Сейчас я его принесу, а вы пока подпишитесь на канал. Так, вот он. Извините то, что сегодня я снимаю, в общем, у меня сегодня другая остановка, и извините, если вы услышите какой-то грохот любой, это мой телевизор орет. Вот здесь он отсвечивает, и, чуть-чуть орет совсем, потому что я его сегодня убавила. Вот мой хома. Поздоровайся с подписчиками. В общем, кто любит моего хому, ставьте плюсики в комментариях. В комментах. Так, у меня есть вот такой спиннер. Сейчас посмотрим реакцию моего хома на этот спиннер. Вот. Так, ну что, погнали. Первая реакция на спиннер. Ребята, он просто, смотрите, он сразу забоялся шума и пошел куда-то в сторонку уходить. Потом он подошел, извините, это мои колонки, они просто ловят какой-то звук, я не знаю, какой-то звук, в общем, ловят. Вибрацию просто ловят, и вот, это, извините, это мои колонки. Он просто, понимаете, он сначала испугался шума, и потом он просто пошел прямо на спиннер и остановил его. Вот такая вот реакция у моего хома. Так, давайте вторая реакция на пахнущий мелок. Так, давайте, сейчас я вам покажу его реакцию. Он просто понюхал и сейчас, ребят. Что такое? Запахом апельсина я купила это в фикс прайсе. 3 мелка. Вот у меня сейчас покажу. 3 мелка. Ребята, он наползает. Вот ананас, малина и апельсин. Давайте посмотрим, как он среагирует на апельсин. Видите? Сейчас я его нормально возьму. Ребята, его надо на ладошку брать. Ребята, он просто уползает от этого запаха. Ему, видимо, этот запах не нравится. Сейчас посмотрим на ананас реакцию. Такая же реакция, как и на апельсин. Теперь на малину. На малину не такая резкая реакция, но все равно он от нее уползает. И потом звонок будильника. Я взяла обычный кнопочный телефон. Вот такой вот. И сейчас я установлю будильник, который произойдет через 1 минуту. И посмотрим, какая реакция у него будет на будильник. Так, ребята, я не помню. Вот будильник. Сейчас, сколько у нас время? Сейчас посмотрим время. Потому что я взяла кнопочный телефон, потому что это не мой телефон, просто кнопочный телефон. Я его взяла, потому что самый громкий звонок будильника это у кнопочного телефона. Так, сейчас мы зайдем в будильник и... ребята, он уползает, что он делает? Он, видимо, то ли хочет к вам ползти, то ли просто хочет что-то. Ребята, я устанавливаю сейчас будильник. Ой, ребята, извиняюсь. Погодите. Громкость надо прибавить. На громкость прям 7. Давайте сделаем громкость 7. Так, звонок первый. Все. Редактируем. Сейчас на какое время? 20... тут время у нас сбитое, потому что я установлю сейчас будильник. Ребята, мой хома просто уползает. Как его держать? Ребята, ребят, я его не могу держать. Ладно, ребята, сейчас я посажу к себе на коленку и посмотрим. Он просто на коленке у меня такой. Так, редактируем. Почему громкость у меня 7? Сейчас, ребята, я установлю громкость... 7. Сейчас я установлю громкость на 7. Время. 20:59. Тут время сбитое, то есть тут уже 8 часов. Или сейчас 8 часов. Нет, сейчас точно не 8. Сейчас 6 или 7, я не знаю. Сохраняем. И все, назад. Все, ребята, будильник
Будильник не установлен. Да блин! Хома! Я тебя сейчас прибью! Это я сейчас Хоме кричала, если что, а не вам. Да блин, меня он замотал. И вот. Включаем. Сохраняем. Все, будильник установлен. Сейчас он прозвенит. Ребята, уже 59 минут. Ребят, придется мне переключать на... Короче, ребят, мне придется переключать, потому что сейчас уже 59 минут. Пока мы с вами устанавливали будильник этот, короче, трындец случился. Редактируем сейчас его. 20:59 сейчас. Ну, уже больше. Ну, в общем, я сейчас... Блин, он мои штаны грызет почему-то. Хома мой. 21:01. Ну, это через 2 минуты. Ой, ребят, все, включен. Блин. Ребята! Блин. 21:01, да, у нас было. Сохраняем это. И назад. Вот, сейчас он прозвенит через 1 минуту. Вот даже посмотрите. Ну, как бы это кнопочный телефон, просто самый такой, знаете, в общем, звонок у него. Громкий будильник. Ждем. Ребята, жду. Я жду. Кстати, вот с этим телефоном я ждала Новый год. Ну, 2019 год, когда еще он не наступал. Ну, когда, в общем, мы готовились, прям у нас елка, все. Я нажала, и вот это, по этим часам я ждала Новый год. Так, ребята. Вот. Все, ребята. Ну, никакой реакции не было, он просто чуть-чуть испугался. То, что будильник сейчас зазвонил, он просто испугался. Кому понравился этот видеоролик, поставьте лайк, подпишитесь на канал, нажмите на колокольчик и оставьте свой комментарий. Если вы нажмете на колокольчик, вы никогда не пропустите мои новые видео. И еще Хома говорит вам пока-пока, пока! Ну все, Хома уходит. Пока. Всем пока, ребята.